Ну, как и хотел, в этом году я поставил печку на даче. Печка немецкая, как говорится, трофейная, досталась по наследству. Вот. Чугунная, весит порядка 115 килограмм. Э, Она небольшая, высоту 68 сантиметров, ширина ее 55 сантиметров и глубина порядка 40 сантиметров. Вот. Сначала о печке. Сама печка покрыта такой глазурованной плиткой, или как это правильно называется, я точно не помню. Вот. Она вот такая. Выход у нее задний, 120 диаметр. Вот. У нее две дверцы. Открывается она верхняя часть, куда закладываются дрова. Вот. И нижняя часть открывается, где находится зольник. Вот. Тут есть тоже небольшой, это скорее всего для поддува на стекло. Вот. И заслонка у нее регулируется сбоку. Вот здесь вот заслонка находится внизу за этим щитом. Вот она закрыта. Так открывается. Тут порядка 5-6 положений отрисовано на ручках. Вот. Также открывается у печки вверх. Она нагревается. И тут можно что-то, по крайней мере, подогреть. Вот. Так. Далее по порядку. Сначала я сделал небольшой такой подставку под печку на пол. На пол положил лист базальтового картона. На базальтовый картон слой минерита. И на минерит керамическую плитку на огнеупорную смесь. На жаропрочную. Вот, получилась толщина примерно 2 сантиметра. Вот. Выход печки задний, как я уже говорил. Поставил через шибер. Вот. Прорубил в брусе 200 отверстие. Поставил туда ППУшку по технологии. Все обшил минеритом по периметру. ППУшка феррумовская, круглая, утепленная, двухстенная. Вот. Так как делал все первый раз, конечно, пришлось немножко потрудиться. Так, слой минерита также сделал. Ну, тут не видно, не получится увидеть. Вместе входа в стену закрыл. Сделал там короб такой герметичный. Замазал все по периметру. Тоже жаропрочной мастикой. И потом поставил опять же на втулках минерит и закрыл экраном метр на метр. И вот получилось с этой стороны вот так вот. Сейчас как подальше подойду. Вот. Труба выходит через стену в комнату. Весь дымоход феррумовский. Вот, 120 на 200. Так, дальше
Посадил все стыки, промазал герметиком жаропрочным. И сделал такую вот подставочку под дровницу. Тоже из реечек. И просто их паяльной лампой обжег. Получилось как-то вот так. Удобно, легкая, взял, сходил, принес дрова прямо на ней под мышку и все. Так, здесь вот так. Сверху на потолке был старый выпил под дымоход, но так как там близко проходит балка, не стал переносить, поэтому решил как бы убить двух зайцев. И чтобы от трубы шло тепло, и здесь не переносить, не пилить. Здесь закрою потом вагонкой, и хочу сделать вот такой же зеркальный лист размерами где-то полметра на метр, закрыть, чтобы было как-то так эстетично. То есть вот она печка, как получилось. Так, теперь переходим в комнату, куда выходит дымоход. Так, получилось вот таким образом. Также с этой стороны поставил после выхода полуметровой трубы поставил минерит и на него экран. Тройник феррумовский, соответственно, монтажная площадка и консоль феррумовская. Вот. Единственное, что ППУшка имеет размер не 50 на 50, а 60 на 60. А при монтаже получилось, что консольная опора, вот эта вот и опора, они у меня по размеру самого тройника начали упираться. Ну, я сделал подложку под минерит, подложку под консоль. Ты посадил на болты дерева. Снизу заглушка, поставил кран для стока конденсата. Вот. Ну и труба пошла наверх. Труба пошла наверх. Здесь я тоже поставил, опять же, эту круглую ППУшку феррумовскую. Сделал вокруг нее еще короб, защитил. Деревянное изделие из минерита. Вот. Также под этой декоративной, вот это вот, вернее, не декоративная, это накладка ППУшки. Туда тоже положил минерит. Все как положено. Вот и получилось вот так вот. Вот. Эта труба выходит на мансарду, на второй этаж. Так. Ну, поставил кронштейн вот такой. Особо как бы не запаривался. Поэтому вот так вот поставил. Его не видно практически. Так, второй этаж. Что получилось? Тут еще у нас не доделано. Вот на втором этаже выход. Также все сделал минеритом. Потом, да, еще забыл сказать, что
между трубой, сэндвичем и ППУшкой я не прокладывал никаким жиростойким утеплителем, ну, материалом. Сделал короб, вернее, саму ППУшку обернул суперсилкой. И вот где возможно, вокруг самой ППУшки немного заложил остатками. Да, сама ППУшка высокая, тут толщина перекрытия и стены 200, там, ну, 200 плюс-минус. И здесь перекрытие тоже 200 получилось. А ППУшка, она примерно сантиметров 36-40 высотой. И вот я ее обрезал и остатками вот этой огнеупорного материала заложил там вокруг только ППУшки. Но там получилось расстояние между самим сэндвичем и внешней трубой тоже приличное. Вот, то есть ППУшка сделана как сэндвич. Ну, кто знает, из в фермовском каталоге она есть. Далее вот труба пошла наверх. Вот, я выпилил, поставил таким образом. Хочу сразу сказать, что расстояние здесь получилось порядка 10-12 сантиметров от сэндвича. Печку уже протапливал капитально. Труба, будем так говорить, нагревается до такого состояния, что она горячая, но рукой прикоснуться можно, но удержать руку нельзя. Проверял, будем так говорить, торцы деревянные, они абсолютно не нагреваются. Вот. Печку топили уже несколько раз. Труба на герметике уже, я думаю, спеклась. Герметик в трубе, вернее. Поэтому вот уже все. Ну, второй этаж тут еще не отделан. В доме очень тепло получается. Так, сейчас еще покажу снаружи, как я сделал трубу. Да, хочу сразу как бы пояснить. От конька до трубы меньше 1,5 метров. Поэтому по правилам сделал трубу как минимум на полметра выше конька. То есть высота от выхода трубы до конька там порядка 2 метров. Ну там точно не замерял. Так, сейчас покажу с улицы, потому что подниматься не буду. Так, ну продолжаем. Вот дымоход. К сожалению, ближе, только оптически могу сделать. Поставил мастер флеш на трубу. И трубу сделал на растяжках. Вот. Мастер флеш посадил на герметик. Саморезы кровельные. И потом сверху еще положил от конька на мастер флеша железо. Единственное, не феррумовский оголовок. Феррумовский оголовок стоит как лошадиная голова. А так по самого это то же самое. Даже не знаю, кто производитель. То есть высота над коньком получилась чуть больше полуметра. Это здесь просто снизу снимает, так обман. Вот. Делал все первый раз, насмотревшись в YouTube кучу комментариев, поэтому как получилось. Все, всем спасибо, жду комментариев.